весь советский народ с чувством великого гнева и глубочайшего возмущения клеймит предателей Родины и требует уничтожения подлых тракистов бухаринских бандитов. Товарищи, с дроганием сердца мы все вместе со всем пролетариатом нашей страны прочитали то гнусное дело, которое делали наймиты капитала, озверелые псы фашизма, Бухарин, Риков и их компания. Я думаю, товарищи, что выражу мнение всех здесь присутствующих и мнение всего пролетариата нашей страны, если скажу, что нужно этих гадов расстрелять. Мы, товарищи, должны сплотиться вокруг нашей коммунистической партии и великого вождя товарища Сталина.